вот сейчас еще одна будет песня, премьера. Она написана в 1980 году. Но я ее в этом зале еще не пел. Я один раз только в Новосибирске, по-моему, спел. Ну, послушайте, вдруг понравится. Она не ведет. Все разлетелось вмиг на мелкие кусочки, и в сказке для двоих пора поставить точку. Печальным был итог, друзья уж не друзья. Ну что ж, судим Бог, а этот Бог не я. Когда б я Богом был, я б сделал все иначе. Я б все перекроил на свой, на новый лад. Я б чудо сотворил и часа не назначил. Я б время возвратил на 2 часа назад. Я б время возвратил в тот миг, когда не поздно. Не говорить того, что сказано уже. Нести счастливый вздор и рассуждать о звездах. И друг для друга быть на свете всех нужней. Любить так уж любить, пожалуй, без оглядки. Чтоб не играть с судьбой в загадки-отгадки. Чтоб раз и навсегда и больше никогда. Чтоб на двоих одна и радость, и беда. Но я, увы, не бог, сторонний наблюдатель. Скорее даже больше разрушитель, чем создатель. И в помощи моей нуждали свои двами, когда друг друга так бездумно потеряли. Вот такая грустная песня.